Всем привет, друзья! Я хочу снять небольшой влог. Я иду за братиком в садик. В общем, я иду за ним, потому что позвонили, сказали, что он кашляет. Просто время 10:32, я только что недавно в 9 его отвела в садик. И я собираю. Как-то садик у нас очень близко. Через двор пройти. Вот тебе садик. Вот, в общем, позвонили. Сказали, что горло красное, кашляет сильно. Но мы только в пятницу ходили на прием. Все смотрели, и было нормально. Тебе мог, у нас садик телемок. 15% зарядки. Вон там садик. Я, наверное, в группе вам не буду снимать видео, потому что нельзя. Сейчас я подниму. Только хотела снять видео, но пришлось идти в садик. Нам что-то не открывается. Не хотят сказать. Привет. Привет. Вот, конечно, раздеться. А? Мультики. Не надо. Когда все снимают трусики, и ты надеваешь пижаму. Пижаме нужно без трусиков ходить. И Жалобная книга. Природная. а потом я возьму какашку.